Обзор пляжа Драгона. Рояль Драгон. О, вот же на гамайке. Вот такие пальмочки тоже встречают на входе. Это бар. Бар на пляже. Волейбольная площадка тоже. Вот такой пляж. Идем по дорожке дальше. С этого ракурса 34 градуса сегодня. Лежаки удобные. Дорожка такая оформленная, красиво. Пальмочками. Места много. И слева, и справа. Но самое изумительное здесь, конечно, пляж. Вход. Вход в море, песок. Причем идеальный вход. Песочек прям шикарненький. Раннее утро. Прогулочные шагом гуляют все. Вот наше море. Море спокойное. Другая форма. Это уже другой рояль. Рояль Сите. Это уже другой отель, вторая линия слева. А справа Тадж-Махал. У них зонтики выгнутые. Вот такое море красивое. Прозрачная водичка. Погода изумительная. 34 градуса.
берегу моря.